статью, то представителю по задачам вообще ничего не сказать. сколько мы уже не слушаем, он всегда, всегда вот, пляшет вокруг этой десятой статьи. Вот убери ее, да, и все прекращается. А Во-вторых, он постоянно оперет к европейскому законодательству. Но мы тоже в Украине, давайте вот изначально проходим по крыльцам И украинское законодательство разрешает любому человеку собирать и распространять информацию А, а, а в отношении если уже все-таки он так хочет и а, представленный позывача так отталкиваться европейского опыта и практики европейского суда да была не менее из, не менее а для украины даже более значимое значимое идея это было дело вершков против украины да, это был случай когда Когдашний главный редактор газеты «Политика» проиграл все суды в Украине запад, запад. Опыт, В частности, про порушенную части А Европейский суд указал на его правоту, склавшись на то, что раз человек, который пошел в политику, он автоматически более широко открывается для критики, в том числе, по его мнению, и не опасности. Дальше. Представные позывача говорит о том, что э, сам позывач, то есть Андрес, испытывает э, проблемы после выхода этой статьи, потому что какие-то родители э, детей, которые ходят к нему в какие секции, они якобы вот, боятся ему отдавать детей, потому что человек вдруг вот, в чем-то якобы смеющим. Но дело в том, что с изменениями своих требований, когда господин Андрес решил отказаться от спростувания, да, только перебросить э, материальный ущерб, чтобы я ему выплатил деньги, за написано в статье. Этим самым он говорит о чем? О том, что ему не важно. Если ему не нужно спростувание, то есть а без спростувания и те люди, которые боятся ему отдавать деньги, они как просто, откуда они узнают, таким образом поймут, что позитивно было написано неправда. То есть по сути мы видим, что ему не важно неважно спростувание, неважно правдивая или неправдивая информация в на статье, для него важно стянуть с меня 80 тысяч. Это говорит о том, что, опять же повторю, что ему не важно само содержание информации, ему важно именно личные претензии к мне. Дальше, что я хотел еще сказать. Ну и, естественно, хотел сказать по поводу самого, абзаца, вокруг которого я разгорелся спор и, в частности, ключевого предложения. В очередной раз повторюсь, что в Украине по украинскому законодательству никто не может быть притянут к ответственности за высказанные сегодняшних служб, а данные абзацы, и, а данные абзацы в том числе данные предложения и являются сегодняшним служением, базирующимися на информации, полученной от жителей своих И даже, то есть, если позывач требует с меня, тогда, а, да, данную информацию, то есть приводя это предложение. <связывание> эта информация в предложении а приводить не может быть еще Почему? Предложение. Говорят, люди, люди жаные, говорят, люди говорят, что пан Андрес на то, а какие на это, какие то важные люди на что это ничего за значит. Лето То есть что здесь простое? Что люди жанны говорят? Да. Что, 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 что перебывающие над то втомленным и застыли в то есть спростувати и сказать, либо сказать, что ты же не горе, либо спростувати и сказать, что він не был над то втомленным на той час. Да? Либо, э, либо убрать слово лед оттуда с этого предложения. То есть как бы это предложение, оно, вот и, оно потому и не является фактическим данным, фактическими данными, потому что его спростувать вообще невозможно. Потом, ну, в общем, да, если хочу. И поэтому я бы просил, уважаемый суд, оставить данную справу по взрослую, вернее, позыв, потому что из его, из его уже перечисленного краткие выводы Законодательство разрешает любому гражданину собирать информацию. Раз практика так любимого а представником... Казначей Европейского суда также стоит в этом случае на стороне журналиста. Андрес отказался от спростувании данной информации, что говорит о том, ему безразлично, что о нем думают люди. Три. И четвертое, данное, данное предложение является оценочным суждением, и поэтому априори оно не может быть спростовано.